Димой пообедали сейчас. Очень вкусно было. Испанская кухня. Вот, а тут сидит рядом с нами. Сейчас на улице очень ветрено. Прямо через стекло весь вид верхнего этажа, где мы находимся. Ну, всю Барселону, весь город. И чайка к нам прилетела. Вот она. Вот она. Вот она пришла. Дима, дай мне закусить. Дай. Дай мне, да. Вот так. Вот так. Мы пришли, дайте мне покушать. Да?